Москва, Новый год, мегаспорт. И кажется, вы уже догадались, где я. Да, грандиозная премьера опять шоу Навки, но теперь уже другое. Сказочный блокбастер «Золушка». В главных ролях Виктория Синицына и Никита Кацалапов. То, что это будет незабываемо, я уже даже говорить, наверное, не буду, потому что вы все и без меня знаете. Давайте просто посмотрим на эту красоту и увидим все это в действии. Татьяна Навка представляет премьеру долгожданного ледового шоу «Золушка» по мотивам одной из самых любимых сказок. Легендарная история прозвучит совершенно по-новому в современной высокотехнологичной постановке на льду. Всеми любимая с детства история в новой интерпретации превращается в захватывающее увлекательное ледовое представление, наполненное неожиданными мультимедийными эффектами, технически сложными трюками и потрясающей хореографией чемпионов. В главных ролях новогодней премьеры Татьяны Навки в Москве выступают звезды мирового фигурного катания, многократные чемпионы России, Европы и мира, олимпийские чемпионы. Виктория Синицына, Никита Кацалапов, Татьяна Навка, Екатерина Гордеева, Маргарита Дробязко, Повелос Ванагас, Егор Мурашов, Евгений Кузнецов.
прежде с ожиданием, что однажды ты придешь. Замок затаил дыхание, в залах пробежала дрожь. Стало так светло повсюду, кружит белый снег любви. Жаль, не вечно чудо, жаль, часы нельзя остановить. Пусть наше время точно снег идет, под этим снегом мы с тобой танцуем, объятия быстрых стрелок оборот. Секунды — это поцелуй. Пусть наше время словно снег идет. Под этим снегом мы с тобой танцуем. Как сладкие наши поцелуи. Наше время точно снег идет, под этим снегом мы с тобой танцуем. Объятия быстро стрелок оборот. Секунды — это поцелуй. Пусть наше время точно снег идет. Пусть наше время точно снег идет. Но закрыто это роль, в этом толку ноль. Сегодня здесь для вас Виктория Синицына и Никита Коцалов. Добрый вечер, дорогие друзья! Вам понравилось? Вам точно понравилось? Спасибо вам огромное за то, что вы сегодня вместе с нами провели этот прекраснейший вечер. Спасибо вам за ваши аплодисменты, за вашу энергию, за вашу любовь. Спасибо вам огромное. От всего нашего большого коллектива мы желаем вам всего самого сказочного, самого волшебного. Будьте счастливы, будьте любимы. Самое главное, будьте здоровы, берегите себя, берегите своих близких. И, конечно же, до новых встреч и с наступившим Новым годом! Честно, у меня до сих пор мурашки. Я как будто реально побывал в сказке. Виктория Синицына в роли Золушки невероятная, нежная, воздушная. Каждое ее движение как волшебство, как будто лед создан именно для нее. А Никита Коцалапов в образе принца – это харизма, сила и абсолютная элегантность. Вместе они чистая магия, идеальная сказочная пара, от которой невозможно оторвать взгляд. Это шоу про мечты, про веру в чудо. Спасибо, что посмотрели этот влог. Если вам понравилось, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик. Увидимся совсем скоро.